они подразумевают усиление эмоций. То есть они концентрируются, значит, на радости и усиливают ее таким образом. А ведь наша жизнь, она на самом деле чаще всего наполнена все же больше какими-то переживаниями, страданиями, какими-то проблемами, которые мы постоянно решаем. Потому что осознанность, она естественна. Если она происходит в напряжении, вы будете производить впечатление странного человека, который постоянно что-то делает осознанно. Можно ли тогда дать определение осознанности, что осознанность — это концентрация 2 в 1 каждый раз? Нет ни одного человека в мире, который чего-то добился сам, и при этом ни в чем себе не отказывал. Таких нет людей. Всем привет! Мы снова здесь. Да. А мы, собственно, никуда не уходим. Мы, собственно, никуда не ходили. Это уже Уходили вы третья... куда-то. Да, это уже 3-я серия про осознанность. Можем смело и осознанно ответить, сказать, что это невероятно сложная и глубокая тема. Абсолютно, И ответить на нее не так просто. Поэтому требует столько времени. Вот. Чтобы это как-то Да, обсудить. чтобы это как-то обсудить. Ну, мы обсуждали концентрацию на предмете, Мгм. на том, что это воспитывает психику, вырабатывает определенную способность. Тогда человек способен размышлять. Раз он способен размышлять, он способен учиться, обучаться нормально, потому что его психика сконцентрирована. Это все туда же. Мгм. Затем он может ставить перед собой цель. Когда он ставит перед собой цель, он выбирает, что ему приемлемо, да? И вот Мгм. здесь вот самое, Кроха сын к отцу пришел и спросила Кроха, что такое хорошо, что такое плохо. Да, от чего возникают эти критерии, хорошо и плохо? Так это они оттуда и возникают, потому что это опыт человечества. То есть если он будет поступать плохо, то есть вести какой-то образ жизни, направленный на одни удовольствия, Мгм. получается, то он не достигнет своей Конечно, цели, конечно, которая да. есть для него хорошо. Да. Понимаете? И отсюда возникают вот эти вот понятия хорошо и плохо. Ведь на самом деле, допустим, если человек хочет стать богатым, что проще? Ты видишь, сосед богатый, да? Пошел, как говорит, замочил соседа Мгм. и украл у него все богатство. Ну, что проще-то, Мгм. да? Да. Еще и был максимально осознанным. в этот Да, момент. он максимально осознан в этот момент. Понимаете, в чем дело? То есть, но даст ли тебе это результат? Это Мгм. большой вопрос, да? Потому что, ну, тебя просто могут в тюрьму посадить. Да нет, да, даже если даст тебе в каком-то смысле там какой-то Временный результат результат, временный, то за этим последует определенная Да. плата. То есть будет следствие от этих действий. Действий. Обязательно. Вот ты осознан ты был Обязательно. в этот момент? Или Да. осознавал ли ты Вот, последствия? последствия, да. То есть вот. Вот мы теперь говорим об осознанности вообще в другом ключе. Мгм. Вот совершая те или иные действия, осознаете ли вы их последствия? Вот если человек совершает действия, осознавая их последствия, Мгм. его можно считать осознанным. Осознанно. Да, потому что он не будет совершать какие-то странные действия, у которых могут быть весьма странные Мгм. последствия. Да? Здесь, конечно, мудрость нужна, если честно, чтобы понять глубоко, что же хорошо, что плохо. Но для этого, наверное, существуют всевозможные религиозные учения. Мы про это говорить здесь Да. не будем. Да? Но то, что нужно следить за своими поступками для того, чтобы быть в осознанности. Мгм. Потому что если тебя накроют последствия твоих поступков, можете даже, как говорится, не ходить к гадалке, осознанность пропадает в этот момент моментально, когда на вас кто-то, например, накинется там с агрессивными какими-то действиями, ну, вряд ли в этот момент вы будете как-то сконцентрированы или осознанны. Вы скорее будете инстинктивно защищаться. То есть инстинкт и осознанность – это две разные Да. вещи. Понимаете, мы действуем в основном инстинктивно, да? А осознанный человек, он, так сказать, управляет этим инстинктом, скажем так. Нельзя сказать, что у него вообще нет инстинкта. Ну, какой-то инстинкт, конечно, есть, ибо мы, в общем-то, это Homo sapiens, производные от, ну, ближе к животному миру, да, по своим биологическим составляющим. Соответственно, в нас инстинкт также живет. Но чем мы отличаемся от животного мира, да, вот именно этой способностью быть осознанными. Это однозначно. Мгм. Вот. Поэтому здесь мы приходим к такой вещи, которая называется выбор добра и зла, так сказать. Да? Осознаем, да, вот- если хороший поступок, вот я, например, делаю тебе что-то хорошо, и мне в ответ ты радуешься и
неблагодарен. Ага. Вот тебе, понимаете ли, возвращение правильной осознанности, да? А Да. если, как говорится, Получается, вот отталкиваясь опять же от вышесказанного, мы ответили, сами того как бы не ставя перед собой такую задачу, еще и на следующий вопрос, который был у меня к Саманте. То есть мы отвечали на вопрос, что такое осознанность, а по ходу выстроилась определенная концепция, как заполучить эту осознанность. И эти ступени как бы получения этой осознанности. И я предлагаю даже немного напомнить, освежить, потому что это уже у нас третья часть. Получается, первая ступень, мы ее обозначили как однонаправленная концентрация. да. Ее на И это самом деле... тоже в каком-то смысле осознанность, но это просто это метод. метод обретения в конечном итоге осознанности. Сконцентрированного ума, да. Вначале мы получаем Да, и методика разная. Вообще, на самом деле, самая лучшая методика – это, конечно, уединение. И концентрироваться на каком-то предмете, объекте. Да, это самая лучшая методика. Потому что если вы в жизни пытаетесь, вот действительно, как тот наш друг, мы в первой части об этом говорили, пытаться концентрироваться на повседневных вещах, но очень концентрироваться и так далее, в итоге вы погружаетесь либо в какое-то состояние, забываете, что вокруг, и он забыл пойти на работу, да, либо ваш ум настолько напряжен, и психика не выдерживает этого напряжения. То есть в итоге вы не получаете тот результат, который нужен. Совершенно обратный, наоборот. Да, но мы сейчас эту тему подводим как пункт первый. Да, пункт первый, допустим, нам это получилось. Да, это получилось. Вот, Да. первый. Второй у нас пункт был такой, что мы правильно расставляем приоритеты и держим я бы конечную сказала, цель. до этого у нас возникает способность ума размышлять. Размышлять. Да, потому что если ум не может сконцентрироваться, он не может размышлять. Да. Он не может себе даже поставить цель. А зачем? Он не может себе задать вопрос. А зачем? А надо ли мне это? Понимаете? Да, надо, не знаю. В общем, он в таком состоянии каком-то странном живет, как очень многие. Понимаете? Это говорит о том, что у них нет этой способности. Нет, может, так люди прекрасно проживут. Но у нас сегодня речь идет об осознанности, поэтому мы не сгорим тут. Маленечко притушить. Мы все сделали для этого. Костерок у нас. Костерок будет, да. Так вот, если мы обретаем однонаправленную концентрацию, мы обретаем способность размышлять. И когда мы обретаем способность размышлять, скажем, это второй пункт, то у нас возникает третий пункт. Мы задаем вопрос, а для чего я живу? Да. А зачем? Вообще, то есть мы способны действительно поставить цель. Поставить цель. Да. А раз он способен поставить цель, он способен понять, что ему надо для достижения этой цели. А идя к этой цели, он сталкивается по-любому с определенными трудностями и выбором, хорошо или плохо. Да. И, следовательно, вот следующий пункт, как вы сказали, это появляется момент осознания причинно-следственной связи. То есть мы, наблюдая за вот этим выбором и получая каждый раз опыт, то есть я сделал, грубо говоря, правильный выбор, раз получилось хорошо. То есть я поступил правильно, получилось хорошо. Потом, я там накосячил, грубо говоря, сделал неправильно, раз, и действительно, возможно, не достиг результата, или как пошла черная полоса в жизни, или какой-то... И благодаря этому ты можешь, опять же, имея все предыдущие пункты, как наша концентрация, размышления, что, почему, анализ, мы действительно видим и возникает этот момент понимания причинно-следственной связи. Правильно? Мы начинаем об этом задумываться. Да, мы начинаем об этом задумываться. Конечно, с нами могут многие поспорить, потому что жизнь зачастую показывает обратную картину. Это, сосед. Да. Мы, естественно, ворует, не знаю, как себе должность, там, откаты получает, все, и собака не берет, живет припеваючи. Где следствие? Почему его никто, как говорится, под белые рученьки не взял? Вы понимаете, что здесь на все случаи жизни ответа вы не найдете никогда. Есть какое-то общее правило. Из него есть, конечно, какие-то исключения, но поверьте, что, наверное, сколько веревочки не виться, конец будет. И давайте мы не будем думать о каких-то соседях. Давайте больше думать о себе. Абсолютно и понятно. Пробовать именно это все на себе. Если, конечно, вы постоянно поступаете так, что ходите только воруете, кому-то приносите какие-то несчастья, и вам от этого хорошо, живите, как вы хотите. Это ваши проблемы, да? Но мы говорим об общей какой-то, сказать, состоянии нормального человека, который, способен понимать, что плохо это плохо, хорошо это хорошо, и он способен понять, какие действия могут привести к плохим результатам, какие действия приводят к хорошим результатам. Давайте это как условную такую некую линию возьмем. А эти исключения из правил сейчас
выбросим за скобки. И нужно понимать, что это определенная цена вот этой ясности, то есть ясности этого пути, который мы сейчас обозначаем. Потому что Это мы если мы постоянно начнем в учитывать исключение, просто да. мир, который просто многообразие бесконечное, Да. то также этот путь, он будет бесконечно какой-то неясный, он на самом деле, какой-то он будет неясный. просто Мы размыт, ничего так точного же, как сказать. этот мир. Да, Поэтому мы должны учитывать этот, как бы, момент, играть да. в эту, Да, по правила этим всегда правила, правилам. но есть и Да. какие-то исключения. Оставим их Да. за скобками, да, оставим их Да. за скобками. Вот. Мы берем какой-то среднестатистический такой правильный подход. Мгм. Вот, и в итоге мы приходим к тому, что лучше совершать какие-то те действия, которые понесут менее тяжкие последствия. Скажем так, и лучше, чтобы их тяжких последствий не было. Таким образом вырабатывается некая такая, ну, скажем, специфическая нравственность. Понимаете? Когда мы говорим, вот, религия заставляет нас делать то составляет какие-то заповеди, ну вот здесь без всяких религий, без всяких заповедей, ты вольно-невольно начинаешь что-то для себя соблюдать. Нет, я не буду пить в воскресенье вечером, потому что мне завтра на работу с утра, Да. и мне надо выглядеть нормально. Мгм. Понимаете? И это нормальный, осознанный подход к жизни. Мгм. Тогда как человек, как говорится, Допускающий допускающий обратное, он придет, в итоге он просто сопьется, и его с этой работы рано Мгм. или поздно уволят. Мгм. Да? Если, например, он не может себе отказать, значит, нужно научиться себе отказывать. Здесь еще определенный волевой механизм вырабатывается. Мгм. Очень вырабатывается много с помощью вот этой осознанности, о которой мы говорим, Мгм. много положительных качеств в человеке. Мгм. Да, Да, способность. то есть он способен в чем-то себе отказать, выработать волю, действовать в одном направлении. Да? Мгм. То есть он становится более цельной натурой. Именно Да. такими все хотят быть-то, самое что прикол. Ну, А действует, как правило, обратно. полностью, да, наоборот. Противоположно. Но именно таких людей, мы хотим видеть рядом с собой таких мужей, мы хотим видеть рядом с таких жен с собой, понимаете, не каких-то в прострации каких-то барышень, которые, ну, нас бы устраивали там своей собранностью, у которой все везде порядок, в доме там так далее, она с детьми там везде успевает. Мы хотим такого видеть мужа, понимаете, да, который, ну, понятно, какого мы хотим видеть себе мужа. Ладно, значит, об этом мы с вами поговорили. То есть мы затронули вопрос выбора, и Да. здесь уже Да. прямо или косвенно мы затронули вопрос нравственности. То есть если мы хотим быть по-настоящему осознанными, мы должны это все учитывать. Мгм. И по возможности вести нравственную жизнь. Ну, кто как ее себе понимает. И насколько для каждого человека это приемлемо то или иное. Человек должен определиться. Опять же, если у него размышления есть способность, значит, он может здесь определиться. Он выбрать может для себя какие-то платформы, или какие-то устои, или какие-то принципы, да, для себя, своей жизни. Да. Сейчас очень многие все орут, чтобы все не навредили другим. Это прекрасный тоже принцип. Почему нет? Здесь важно не следить за другими, следить за собой. Это очень важно. Очень важно. Потому что это твоя жизнь, твоя осознанность. Другие пусть живут и считают хорошим и плохим так, как они это считают. Вот. Но вы знаете, а что бы я еще хотела сказать? Из-за того, что все эти понятия нравственности, осознанности пошли из религии, где вопрос нравственности всегда стоит на первом месте. Мгм. Наверное, никто не будет это отрицать, да? И что же мы в итоге имеем? Есть некоторые высокие учения, которые как раз-таки и говорят о том, чтобы находиться здесь и сейчас, находиться в моменте, да, чтобы наслаждаться каждым моментом. Так вот, когда вы пройдете целый цикл, вот этот вот круг вот этого вот этих разных видов осознанности, о которых мы сегодня с вами говорили, то именно в конце вырабатывается в вашей психике сверх такая способность. То есть, когда вы достигли цели, когда вы воспитали себя таким образом, быть собранным и так далее, что иначе ты цели эту достичь не можешь, я повторюсь, да? В итоге вы понимаете тому, что эти цели все нужны были только для того, чтобы вы пришли вот к этому состоянию ума. И когда все цели достигнуты, вам нечего достигать, да? И вы остаетесь в этой правильной осознанности. И принимаете жизнь так, как она есть. И вот в этот момент вы действительно можете сконцентрироваться на этой чашке чая, не думать ни о прошлом, ни о будущем. Но это будет правильное, расслабленное и в то же время очень тонко сконцентрированное состояние психики, которое и называется в духовных практиках настоящей осознанностью. Ну, есть там много разных слов, и мы не будем их сейчас здесь щеголять. И вот в этот момент с этого надо не начинать, а это будет конечная ваша
тренировка. Мгм. Конечная цель ваша Да, этой это тренировки. тренировки. То есть, когда действительно вы будете пить этот чай и думать именно о нем, или вы будете идти и понимать, что вы идете, вам не надо будет напрягать свою психику. Я иду, это я иду. В момент вы одинаково можете все спокойно понимать и осознавать, что вокруг происходит, а не погружаться куда-то и не понимать, где вы, что вы, и опаздывать туда или сюда. Понимаете, да? Но до этого уровня психики нужно дорасти. Тогда то, о чем говорят, потому что это же опять своровали у святых и распространили на весь мир. Ну и все давай. Как говаривал там мой педагог, как крестьяне, так и обезьяне. Правда, не знаю, что он имел в виду, но, видимо, обезьяничать. Мгм. И вот так весь мир. Как крестьяне, так и обезьяне. Услышал зов, не знает, где он. И давай подражать тому, что, в принципе, ты не можешь сделать. Мгм. Соответственно, искажать это все. Просто подминать Да, подминать. собственную Поэтому нельзя позицию. сказать, что это неправильно. Мгм. Быть здесь и сейчас в моменте. Мгм. Это правильно. Вопрос в том, что не пройдя вот этот путь, вы не сможете это сделать, чтобы понять, что в этот момент вы максимально расслаблены, у вас все под контролем в этот момент, и в то же время этого контроля нет. Вот так это происходит. Так что Да. Мне кажется, это всепоглощающий ответ мы будем к этому на то, стремиться. что такое осознанность. И мы будем, да, к этому стремиться, Так что чего и вам желаем. от всей души. Да. До новых встреч. До новых встреч.